делала для того, чтобы познакомиться с сотрудниками. Во время вот нашего изучения и обсуждения Библии у нас был отрезок времени, где мы просто рассказывали, делились о себе. And we would allow each employee to just share about themselves. И мы приглашали сотрудников, чтобы они могли поделиться и рассказать о себе. So Mary, you could bring your flute and your piano and you could sing. Например, вот, Мария, ты могла бы взять с собой пианино и флейту, и там могла бы петь и играть. So that might not be something that you would do every day in your job. Может быть, это не то, что ты каждый день делаешь на работе, But it's an important gift that you но have. это важный дар, который у тебя есть. And so we want to look for those gifts that are in people. И мы хотим находить эти дары, которые есть в людях, And try to create ways for them to bring that into our work environment. и так, создать разные способы, каким образом свои дары они могут привнести в рабочую атмосферу, в рабочую обстановку. Walter Casey, what would you add? Что вы добавите, Уолтер и Кейси? Well, let me tell you a story. So I've been with the company for three years now. Я расскажу свою историю. Я в этой компании уже 3 года. I spent 20 years in banking before, До этого я 20 лет провел в банковском деле. and I was searching for a place that I could integrate my faith and my work. И я искал такое место, где я мог бы интегрировать мою веру и мой труд. The church had not taught me I could do that. Церковь не показала мне пути, как я могу это делать. Unfortunately, I thought I had to do that. The faith on Sunday И, к сожалению, я думал, что веру свою мне надо делать по воскресеньям, and business Monday through Friday, а бизнес свой делать с понедельника по пятницу, separate. отдельно. But when I came to Beatonbow Homes, Но когда я пришел вот в бизнес этого строительства домов, it was like the Holy Spirit pulled scales off my eyes. это было подобно тому, что как Дух Святой, Он снял какую-то чешую с моих глаз, And for the first time, I realized I could integrate those things. и впервые в жизни я увидел, что я могу интегрировать эти вещи. I was loved, Меня любили not because of what I did, не из-за того, что я делал, but who I was. но из-за того, кто я был. In my first week, I went on a trip with Rick and Holly В мою первую неделю работы я поехал в поездку с Риком и Холли from Texas to Chicago, из Техаса в Чикаго. and they loved me. И они любили меня. And I had never experienced that in the church А я такого не переживал раньше ни в церкви, or in my business. и ни на работе такого не было со мной. It was transformational. Для меня это было просто преображение. I found that those things could work together, И я обнаружил, что эти вещи, они могут сочетаться. and in fact, that's exactly how Jesus talked about the kingdom. И интересно, что именно так Иисус и учил о царстве. The church is not the kingdom. Церковь не является царством. The marketplace is not the kingdom, И бизнес – это не царство. but the kingdom is over all of them. Но царство, оно над всем, во всем. So no matter where you are, Поэтому, вне зависимости от того, где вы находитесь, if the king is inside, если царь в вас, the kingdom is where you are. то царство то, где вы. So you integrate the kingdom no matter where you go. Куда бы вы ни пошли, вы интегрируете царство. You have authority in the У вас kingdom. есть власть в царстве. You are anointed. Вы помазаны. That's what I learned in the business world. И это то, чего я научился в сфере бизнеса. I had never heard that in the church. Я научился это на работе, я в церкви этому не научился. And as a leader in our company, И будучи лидером нашей компании, I love people. я люблю людей. That's my job. Это моя основная работа. That's amazing. Это потрясающе. And we in this last year, И в протяжении этого последнего года we've learned a little bit about a Hebrew word. мы узнали немножко о еврейском слове. And the Hebrew word is called avodah. И это слово «авода». That word has 4 different meanings in English. How many of you have heard that word? Anybody heard Кто из that вас word? когда-то слышал слово «авода»? Albert, yes, he's heard it. Да, вы слышали его, Альберт. Avodah means in Hebrew, in the language that God gave to His people, Авода на иврите, том языке, который Бог
дал своему народу. It means work. Это значит работа. Come in, please. Проходите, Please come Дмитрий. in. That word means work, Это слово значит работа, worship, поклонение, service, служение and prayer. и молитва. So in my language, it takes 4 words А в моем языке 4 слова необходимо, to convey what God said in one. чтобы передать то, что Бог сказал в одном слове. And that has been powerful revelation for us И для нас это просто мощное откровение. in learning how to see business and ministry together. В том, чтобы увидеть работу и служение вместе. So no matter what we're doing, Поэтому вне зависимости от того, чем мы занимаемся, home building, строим дома, software development, делаем программное обеспечение, accounting, считаем финансы, events direction, события происходят, зубы ремонтируем, pastor, или мы пастор, whatever we do, что бы мы ни делали, we have the chance to bring the kingdom. у нас есть возможность принести царство. And God has revealed to us И Бог открыл нам, that the purpose of our company, что предназначение нашей компании, as Rick has already said, как уже Рик сказал, is to reveal God and His kingdom это являть Бога, открывать Бога и Его Царство. through our Делать его work in the видимым, marketplace. делать его видимым через нашу работу на рынке. And that changes everything. И это меняет все. When I live from a purpose, Когда я живу, исходя из той цели, назначения, I recognize my identity first то прежде всего я понимаю о том, кто я, as a son of the King, как сын царя, and whatever I touch и к чему бы я ни касался, now has the chance to be influenced by the kingdom. это имеет возможность получить прикосновение царства. It's transformational. И это приносит изменения, трансформацию. Would you add, brother? You know how powerful it is to be seen and understood? Знаете, как это сильно, когда тебя видят и понимают. You know, when maybe it's a parent or a grandparent looks at you and really knows you, Когда родители или бабушка с дедушкой, они смотрят на тебя и понимают тебя. they look past the mistakes and the messes and they really see who you are. И они смотрят, как, знаете, сквозь ошибки, сквозь какие-то твои вещи, которые ты неправильно делаешь. Они видят и знают тебя. You know what I'm talking about? Понимаете, о чем я говорю? This thing on, you know? Да? Sorry. How many of you understand what I'm trying to, Кто из вас понимает, что я Come in here. пытаюсь сказать здесь? that people know and understand you? Когда люди знают и понимают тебя. That's the gift that we can give the people who are close to us. Это тот подарок, который мы можем подарить людям, которые рядом с нами. Is to see them and understand them. Это видеть их и понимать их. To really know their heart. Действительно узнать их сердце. That's what my wife has done for me. Это то, что моя жена подарила мне. It changed my life. Это изменило мою жизнь. The day that at the time she was just my girlfriend. В то время она была подругой мне. She looked at me and she said, I am not going to leave you. Она посмотрела на меня и сказала, я не оставлю тебя. That's the first time I'd ever heard someone say that. И я первый раз в жизни услышал такое, кто сказал мне это. And it changed my heart. И это изменило мое сердце. I could be myself with her now. Теперь я могу быть тем, кто я есть с ней. There's been many other times she's had to say that since then. И ей приходилось потом еще много раз говорить это же. Нет. She probably should have left me Наверное, ей стоило оставить меня. many times. Много раз. But she keeps saying, I'm not going anywhere. Но она мне снова и снова говорит, я никуда не ухожу. There's power in that. И в этом есть сила. To be seen and understood. Когда на тебя смотрят и тебя понимают. To be loved despite the mistakes. Когда тебя любят, несмотря на ошибки. That sounds like the kingdom. И вот это звучит как царство. We all have that ability И у нас у всех есть эта способность. to see and know people. Смотреть и знать людей. To have eyes that see things the way God does. Иметь глаза,
которыми мы можем видеть, как Бог смотрит. How many of you want that gift? Кто из вас хочет такой дар? Anyone? Кто-нибудь хочет? Jesus told his disciples, "You have seen and understood things that the prophets have tried forever and cannot understand." Иисус сказал своим ученикам: вы видели и поняли то, что пророки, они хотели давным-давно уже понять и увидеть, но они не могли. And they knew them because they had been with Jesus. А они знали это, потому что они были с Иисусом. That's what we have the ability to do. И у нас есть эта способность, мы можем это делать. I have been a pastor. Я был пастором, I've owned my own business, я был владельцем своего and бизнеса. now I work for this company. И сейчас я работаю в этой компании. And working for this company was the first time I understood this. И работая в этой компании, это первый раз было, когда я понял это. Because mostly these two people here, Потому что в основном вот эти два человека здесь, they've seen me. они увидели меня. My wife and these two people Моя жена и вот эти двое людей. have seen me and given me a chance that others wouldn't. Они увидели меня и дали мне тот шанс, который другие не давали. The church didn't do that for me. Церковь для этого не сделала мне. My extended family didn't do that for me. Мои там дальние родственники не сделали это мне. Business owners did that for me. А владельцы бизнеса сделали это для меня. You see, we have the ability to see people, У нас есть способность видеть людей. and it can transform their lives. И это может преобразить их жизни. I want to share a story with you. Хочу рассказать историю вам. It's in the Bible in the book of Mark. Это в Библии, в книге Марка. It's the story when What is it, Mark? Mark chapter 5, 5 глава Марка, beginning with verse 21. с 21 стиха. Why don't you read that story to us through the end of the chapter? 5:21. Когда Иисус переправился в лодке обратно на другую сторону озера, вокруг него на берегу собралась большая толпа. Тут пришел Иаир, один из начальников синагоги. Он упал к ногам Иисуса и стал умолять: «Моя маленькая дочь умирает, приди и возложи на нее руки, чтобы она исцелилась и осталась жива». Иисус пошел с ним, и за Иисусом следовала большая толпа и теснила его со всех сторон. Там была женщина, 12 лет страдавшая кровотечением. Она натерпелась от многих врачей и стратила на лечение все, что у нее было, но не получила никакой помощи. Напротив, ей становилось все хуже. Она слышала об Иисусе, и поэтому она подошла сзади к нему сквозь толпу и прикоснулась к его одежде. «Если я хоть к одежде его прикоснусь, то выздоровею», — говорила она. Ее кровотечение сразу же остановилось, и она почувствовала, что исцелена. А Иисус мгновенно почувствовал, что из него вышла сила. Он обернулся в толпе и спросил: «Кто прикоснулся к моей одежде?» Ученики ответили ему: «Ты же видишь, что толпа теснит тебя со всех сторон. Что же ты спрашиваешь, кто к тебе прикоснулся?» Но Иисус обводил толпу взглядом, чтобы увидеть ту, которая это сделала. Женщина, дрожа от страха и зная, что с ней произошло, подошла, упала к его ногам и рассказала всю правду. Иисус сказал ей: «Дочь моя, твоя вера спасла тебя. Ступай с миром и будь здорова от своего недуга». Пока Иисус еще говорил, пришли люди из дома начальника синагоги и передали: «Твоя дочь умерла, зачем еще беспокоить учителя?» Но Иисус, не обращая внимания на их слова, сказал начальнику синагоги: «Не бойся, только верь». Он не позволил идти с ним никому, кроме Петра, Иакова и его брата Иоанна. Когда они подошли к дому начальника, он увидел смятение. Люди плакали и причитали. Иисус вошел в дом и спросил: «Почему вы так скорбите и плачете? Девочка не умерла, она спит». Над ним начали смеяться. Но Иисус велел всем выйти, а сам с отцом и матерью девочки и своими спутниками вошел в комнату, где она лежала. Взяв ее за руку, Иисус сказал: «Талита кум», что значит: «Девочка, говорю тебе, встань». Девочка сразу встала и начала ходить. Ей было лет 12. Все были сильно удивлены. Но Иисус строго наказал им, чтобы никто не узнал о случившемся, а девочку велел покормить. It's a great story, huh? Это замечательная история, Sorry, да?
I want to stand so I can see everybody. Я хочу встать, чтобы всех видеть. You can sit, it's okay. May I? Yes, yes, yes. You can sit if you want. You don't want to stand. There's lots of things happening in this story. Много разных вещей в этой истории происходит. And I want to do my best to just talk with you about these things. И я хочу поговорить об этом наилучшим образом. I did not have this planned. Я не планировал этого. As Rick and Holly were speaking, the Lord was talking to me. Когда Рик и Холли говорили, Господь мне говорил. So I know some of you need to hear this today. И я знаю, что кому-то из вас нужно это услышать. So Jesus and his ministry were beginning to get popular at this time. Иисус и его служение, они набирали популярность в это время. Crowds were beginning to follow. И уже толпы людей за ними начали следовать. There was a lot of people who were interested in watching Jesus. И уже много людей заинтересовались в том, чтобы увидеть Иисуса, и наблюдали за Ним. They wanted to get close enough to see him. Они хотели приблизиться поближе, чтобы увидеть Его, And it посмотреть. says lots of crowds were following him everywhere that he went. И написано, что толпы людей за Ним следовали везде, куда Он ходил. Those are what we might call the religious people. И мы можем сказать, что это были религиозные люди. They hear about something and they want to go check it out. Они что-то услышали и хотят пойти и на собственном опыте убедиться. That was me for most of my life. Это одни из тех людей, которые были в этой толпе. И это то, как я себя вел в своей жизни, большую часть своей жизни. I believed in Jesus. Я верил в Иисуса. I was born again from an early age. С раннего возраста я был возрожденный свыше христианин. But was raised in a very religious family. Но вырос в очень религиозной семье. So my knowledge of Jesus and the Holy Spirit were very, very small. И мое знание об Иисусе и о Духе Святом было очень-очень маленьким. So I wanted to be around all the action. И я хотел быть там, где все происходит. So you've got these crowds of people following Jesus. И вот толпы людей, они следуют за Иисусом. That was me. И я вот был в такой толпе. Close, but not close enough. Близко, но недостаточно близко. I want to see it, hear it, but maybe not get too close. Я хочу увидеть, я хочу услышать, но слишком близко не хочу приходить. So you've got the religious people. То есть религиозные люди. But then you've got a couple of other people. Но также есть еще и пару других людей там. Jairus, the ruler of the synagogue. Иаир, который начальник синагоги. And the woman with the flow of blood. И женщина, у которой вот проблема с кровотечением. These two people, they actually represent the extremes of society. И эти два человека, они как являются примером двух разных крайностей в обществе. You don't get to be a ruler of the synagogue without doing some things right. Ты не можешь стать начальником синагоги, если ты что-то в своей жизни не сделал правильно. He had a lot of qualifications. У него было много квалификаций. He knew lots of scripture. Он знал очень много писаний. And his peers recognized his authority. И его сверстники, они распознали его власть. So he was a very well-respected man. Он был очень уважаемым человеком. Very qualified. Очень квалифицированным. And he acted in a way that he should not have acted. Он повел себя так, как ему не следовало себя вести. A synagogue ruler does not shout at Jesus. Начальник синагоги, ему не подобает кричать Иисусу. A synagogue ruler doesn't draw attention to himself. Начальник синагоги обычно не привлекает к себе внимания. He's supposed to act very composed and to put together. Он должен себя вести очень сдержанно и в соответствии с нормами поведения. But there was a problem. Но проблема была. His daughter was dying. Его дочь умирала. Pain changes things. Боль, она приносит изменения. It causes you to act in a different way. Боль, она приводит к тому, что ты ведешь себя по-другому. So you've got this very well-respected leader. Вот здесь у нас есть этот очень уважаемый лидер. And you've got this woman with the flow of blood. И также в этой истории у нас есть женщина, у которой кровотечение. All in the same crowd of people. И они в одной толпе находятся. Everyone was watching. И все наблюдают. These two extremes of society. Вот эти два разных среза общества.
approached Jesus, они приходят к Иисусу, and it changed everything. и это меняет все. You see, we can act like well-respected churchgoers, Мы можем вести себя как очень уважаемые ходаки в церковь, we can blend into the crowd, посетители церкви, мы можем смешиваться с толпой, or we can take a bold step of faith или мы можем делать этот смелый шаг веры and do something different. и что-то делать по-другому. That's what these two people did. И это то, что сделали эти два человека. Jairus knew all the laws and the rules, Иаир знал все законы, все постановления, and he broke some of them и некоторые из них он нарушил because of his daughter's health. из-за здоровья своей дочери. But did Jesus ignore him? Но проигнорировал ли его Иисус? No, he stopped and talked to Jairus. Нет, он остановился, и он начал говорить с Иаиром. And he agreed to go to his home Он согласился пойти к нему домой and pray for his daughter. и помолиться за его дочь. Can you imagine what that must have felt like? Представляете, как это чувствовалось? This well-respected leader shouts and gets the attention of Jesus. Этот очень уважаемый человек кричит и привлекает внимание Иисуса. And Jesus turns to him Иисус обращается к нему, поворачивается к нему and begins to have a conversation. и начинает с ним And разговаривать. he agrees to go with him. И он соглашается идти с ним. That's a pretty great moment. Это великолепный момент. That's the difference in being someone watching from the crowd and someone going into the presence of Jesus. И в этом тоже мы видим разницу между тем, кто наблюдает из толпы, и кто-то, кто приближается в само присутствие Иисуса. Most of the time, just being in the crowd will not cause your heart to be affected. И очень часто, когда мы являемся частью большого собрания людей, это не изменит наше сердце, это не повлияет на наше сердце. We have to push into His presence. Нам нужно напорствовать, чтобы войти в Его присутствие. And sometimes there's a lot of obstacles in the way. И часто есть много препятствий на этом пути. But Jairus did it. Но Иир это сделал. And Jesus turns and begins to follow him to his home. Иисус поворачивается и начинает идти к нему домой. But then there's this other woman. Но вот тут на ходу еще какая-то женщина. She's low in the class of society. В обществе того дня она находится очень на низком уровне. She was considered unclean. Она считается нечистой. She shouldn't be there. Ей вообще там не следовало находиться. She shouldn't be in public, first of all. Во-первых, ей вообще нельзя быть в общественном месте. She shouldn't be in the crowd, second. Во-вторых, в этой толпе ей нельзя было быть. And to touch a Jewish rabbi was something she should not have done. А в-третьих, прикоснуться к еврейскому раввину вообще ей нельзя было этого делать. But she was not content just being in the crowd. Но ей недостаточно было быть в толпе. Doing things the religious way was not good enough for her. И делать это религиозным путем тоже было недостаточно для нее. You see, sometimes we have to take an additional step. Смотрите, порой нам приходится сделать еще какие-то дополнительные шаги. She took that step. Эти действия. И она сделала это. And she touched him. И она прикоснулась к нему. And without him even saying a word, she's healed. И даже она не произнесла и слова, и она уже исцелилась. It's a pretty great moment. Это такой великолепный момент. Jesus turns and says, "Who touched me?" Иисус обернулся и говорит: кто прикоснулся ко мне? His disciples say, "You're crazy. Его ученики говорят: ты что, с ума Look at all these сошел? people. Смотри, все эти How is it that люди. you say who touched me?" Как ты можешь говорить, кто коснулся меня? But he knew power had left him. Но он знал, что сила отошла из него. And not even a word was required from Jesus. И даже слова не нужно было Иисусу говорить. What was required? Что требовалось? The faith of the woman Ее вера, вера женщины, approaching Jesus, которая приблизилась к Иисусу. risking her life. Она рисковала своей жизнью. She could be stoned for this. Ее могли даже камнями забить за такое поведение. So sometimes breaking the religious rules might be okay. Поэтому иногда нарушить религиозные правила может быть нормальным. Most people, when they talk about this story, this is where it ends. И обычно, когда большинство людей рассказывают эту историю, на этом заканчивается история. We celebrate the woman. Мы радуемся за женщину. But what about Jairus? А как насчет Иира? What about his daughter? Как насчет его дочери? Well,
while Jesus is having the conversation with this woman, Пока Иисус вот разговаривает с женщиной, his daughter died. его дочь умерла. And his friends come to him and say, never mind, there is no need for Jesus to come. И друзья Ира подходят, говорят, ну ладно, уже оставь Иисуса в покое, уже не надо ему приходить. She's dead. Она уже умерла. The reason he came to Jesus was now over. Теперь та причина, почему он пришел к Иисусу, она уже не существует. She was dead. Все уже, девочка умерла. Sometimes we feel like things inside of us are dying. И порой мы чувствуем, что что-то внутри нас умирает, That it's too late. что уже слишком поздно. That we do what we're supposed to do and it still doesn't work out. Мы делаем то, что надо делать, но оно все равно не действует, не работает. I felt that way many times. Я так очень часто чувствовала. I do all the right things. Я делаю все, что надо, все правильно. I might even take a little step of faith. Может быть, даже еще какой-то дополнительный шаг And then вперед things don't делаю. work out. А все равно все не ладится. And then I blame God for not answering my prayer. А потом я виню Бога за то, что Он на мою молитву не ответил. And I walk away. И ухожу. But Jairus didn't do that. Но Иир так не поступил. He didn't walk away. Он не отошел в сторону. He stood before Jesus. Он стоял перед Иисусом. But Jesus looked at him. Но Иисус посмотрел на него He says, don't be afraid. и сказал, не бойся, Your daughter's not dead. твоя дочь не мертвая. She's only sleeping. Она только спит. This is crazy. Сумасшествие. She's dead. Она мертва. She's not sleeping. Она не спит. She's dead. Она мертва. That's a fact. Это факт. Doctors could have said it's true. Доктора могли сказать, что это так. Experts could have said it's true. Эксперты могли это подтвердить. She's dead. Она мертва. No pulse. Пульса нет. No air in her lungs. Дыхания нет в легких. We call that dead. Мы называем это мертвый. It's not the way Jesus saw it. Но Иисус не так на это смотрел. So the first thing that I want to encourage you with, И первое мое ободрение для вас. it's never too late. Никогда нет слишком поздно. Никогда нет такого момента, когда слишком поздно. It's not too late. Не слишком поздно. Maybe it's a health diagnosis. Может быть, это диагноз, который вам поставлен в вашем здоровье. Maybe it's a dream in your heart. Может быть, это мечта в вашем сердце. Maybe it's a business that you feel like is dying. Может быть, это бизнес, ваше дело, которое вы думаете, что оно умирает. Maybe it's a marriage. Может быть, это ваша семья, ваш брак. It's not too late. Не слишком поздно. As long as you keep acting on your faith. Если вы будете продолжать делать действия вашей веры. Because that's what captures the heart of Jesus. Потому что это то, что захватывает сердце Иисуса, пленяет его сердце. Does this make sense? Это понятно? Есть в этом смысл? So we know the rest of the story. И мы знаем уже конец этой истории. Jesus goes to Jairus' house. Иисус идет в дом Иаира. And this crowd of people, you remember? И помните вот эта толпа людей? They follow him. Они за ним идут, следуют за Иисусом. And there's another crowd in the house. И еще там другая толпа людей в доме в этом. Lots of people are watching. Куча людей, все смотрят. All the religious people are there. И религиозные все люди там. Doing what religious people do. И делают то, что делают религиозные люди. They're following all the rules. Они следуют всем правилам. They're trying to be obedient. Они пытаются быть послушными. But it said that when Jesus got to the house, Но там говорится, что когда Иисус вошел в дом, he told the crowd to leave. Он сказал толпе уйти. It says he put the crowd out of the house. Написано, что Он выставил всех из дома. I can imagine him actually taking people and pushing them away. Я представляю, как Иисус берет и выталкивает просто людей из дома. That's not the picture of Jesus that we usually have. Это не картинка, которая у нас есть об Иисусе, да, обычно. Мы не так себе представляем Его. But Jesus was upset Но Иисус был расстроен at the crowd на эту толпу. because the religious crowd was preventing what he wanted to do. Потому что религиозная толпа, она не давала ему сделать то, что он хотел сделать. So he removed them from the house. Поэтому он их из дома просто вывел. And he goes up to the daughter's room И потом он идет в комнату дочери, and he speaks to her. и он говорит ей, She is dead, она мертва, but not in the eyes of Jesus. но не в глазах Иисуса. Because the laws of the earth, Jesus doesn't bow to those. Потому что законы земли, Иисус не преклоняется перед ними. He doesn't follow all the rules of religion. Он не следует за всеми правилами религии.
He sees things differently. Он видит все по-другому. When he looked at this girl, he saw something different. Когда он посмотрел на эту девочку, он увидел что-то другое. When he looks at you, he sees something И different. когда он смотрит на вас, он видит что-то другое. And he gives us the power to look at people and see something И он different. также дает нам силу смотреть на людей и увидеть что-то другое. That's my testimony. Это мое свидетельство. Someone looked at me and saw something different. Кто-то посмотрел на меня и увидел что-то другое. And it made me come alive. И это оживило меня. Jesus looked at this girl and he called her name. Иисус посмотрел на эту девочку и назвал ее по имени. And she came alive again. И она воскресла из мертвых. It didn't matter if she was dead. Она ожила. Не важно, что она была мертва. She wasn't dead to him Для него она не была мертвой. because of the faith of her father Из-за веры ее отца and the faith of Jesus. и веры Иисуса. She came alive. Она ожила. And you know who did not get to witness that? А знаете, у кого не было возможности быть свидетелями этому? All the religious people Всем религиозным людям. trying to do things right. Те, которые пытались все сделать по нормам. See, religion doesn't get us there. Религия нас туда не довезет. Religion is oftentimes the opposition. А очень часто религия это как раз есть оппозиция. The kingdom operates differently. А царство, оно действует по-другому. What's dead can come alive. Что мертвое становится живым. Does this make sense? Есть в этом смысл? So Jesus says it's been given to us to know the mysteries of the kingdom. И Иисус говорит, что нам было дано познавать эти тайны царства. The kingdom is a mystery. И царство это тайна. It Таинство. doesn't make sense. Нашему разуму все не можно понять. It's not supposed to. И это и не должно так, чтобы мы умом все постигли. It operates differently. Это по-другому действует. And all of us have the power to operate differently. И у всех из нас есть сила действовать другим образом. Regardless of the business or the ministry that you're involved in, Вне зависимости от бизнеса или служения, частью которого вы являетесь, we have something in common. у нас есть что-то общее. There's people around us, Вокруг нас есть люди. and they want to be seen. И они хотят, чтобы их заметили, чтобы их видели. They want to be known. Они хотят, чтобы их знали. They may think it's too late, Может быть, они думают, что уже слишком поздно. but because of the power of Jesus, it's not too late. Но из-за силы Иисуса еще не поздно. Yes? Да? Amen. Аминь. Amém. So just from a practical standpoint in the business, after the Lord touched us and said, you know, you have this opportunity with the people right in front of you, change the way you think. Из практической точки зрения, то, что касается на рабочем месте, вот Господь проговорил к нам и сказал, что измени мышление, измени то, как ты думаешь. Yes, they're here because you have a job to offer them and there's a job to do. Да, эти люди, сотрудники, они здесь, потому что есть работа, которую они должны выполнить, и надо, чтобы они это делали. But there's so much more that I'm inviting you into. Но я приглашаю тебя в большее, намного большее. So one of the things we did first was actually hire a person И первое, что мы сделали, мы взяли на работу человека, to, her primary focus was caring for the people. Основная задача которого была заботиться о людях. So whenever we had employees who were getting married, Например, когда у нас были сотрудники, которые женились, this employee would plan a wedding shower for them. этот сотрудник помогал и организовывал событие, которое праздновало их женитьбу. So it would be during work time, Это было во время работы, and we would have food, и у нас была еда, and everyone would bring gifts, все приносили подарки, and they would open the gifts, and we would pray over them. они открывали подарки, и мы вместе все молились за этих людей, например, которые женятся. And we did that when babies were born as well, for baby И также showers. мы организовывали специальные события, чтобы праздновать рождение детей. And so we had to also realize that just because we had this person whose primary role was to care for the people, И мы осознали, что из-за того, что у нас есть этот человек, основная задача которого заботиться о людях, it was still our jobs as well. мы поняли, что все-таки это наша задача также. You can't just delegate
loving people. Ты не можешь просто делегировать любовь к людям. We just kind of started living together as a family, and on Wednesday mornings we have Waffle Wednesdays. И мы начали просто как учиться жить как семья, и, например, по средам у нас есть такое вафельная среда. So the day begins with all of us having breakfast together. Наш день начинается с того, что мы все вместе завтракаем. And then on Fridays at lunch we cater luncheon for the employees and all of their families. Потом в пятницу во время обеда мы заказываем, оплачиваем ланч, то есть обед для всех сотрудников и членов их семьи. We want to get to know them as people. Мы хотим познакомиться с ними как с людьми. And we want to get to know their spouses and their И children. мы хотим познакомиться с их супругами, с их детьми. And we want to just all live together as a family. И мы хотим вместе жить как семья. So, with all of the ministry partners that we had around the world, И со всеми партнерами в служении, которые у нас везде в разных частях мира, we started planning trips each year мы начали планировать поездки каждый год. for our employees and their families Для того, чтобы наши сотрудники и их семьи также могли поехать. to travel to see the work of these ministries. Чтобы увидеть работу этих служений. So this year we have 16 trips that the employees will go on. В этом году у нас намечено 16 поездок, которые поедут наши сотрудники. With their families. Вместе со своими семьями. So after this, Walter is going to meet up, and Casey as well with his daughter. They're going to meet up in Africa. После этой поездки Уолтер и Кэсси тоже они встретятся со своими женами и поедут в Африку. There's an orphanage there called Christian Ministries in Africa. Есть там как интернат, который называется «Христианские служения в Африке». They care for many children. И они заботятся о многих детях. And they've planted churches, a lot of churches. И тоже много церквей они насаждают, много церквей. So the employees and their families will go and hang out at the orphanage with all of these kids. И сотрудники, их семьи, они просто поедут, чтобы навестить эти интернаты, и просто чтобы быть там вместе с детьми, с этими. Because we give a portion of the company's profits to this orphanage. Из-за того, что часть прибыли нашей компании мы отдаем на работу этих интернатов, when our employees return home after visiting this orphanage, детских домов, то наши сотрудники, когда они возвращаются после посещения этих детских домов, it really changes the way they view the work that they do every day. Это меняет их перспективу, на то, как они смотрят на свою ежедневную работу. Through doing the work that they do every day, they're impacting more people than just themselves and their family. Они видят, что делая свой ежедневный труд, они влияют не только на свою семью, но также есть большие ценности в их работе. This is so important for all of us. И для нас всех это так важно. Because we were all created for a far bigger purpose. Потому что мы все были сотворены для большей цели, Than just ourselves and our families. чем только для себя и для наших семей. And we have a yearning to be a part of something really big. Внутри нас есть это томление, желание быть частью чего-то большого. At one point, we started having we have a family meeting, and that's where we call all of our employees and their spouses together. У нас есть такое собрание, семейное собрание, где мы приглашаем всех сотрудников и их членов семей. We were having a family meeting. It was 4 hours long. У нас была такая семейная встреча, 4 часа длилась. And the whole time the Lord began to speak to me. И все это время Господь начал говорить ко мне. We had just read a book called The Story. Мы прочитали книгу, которая называется «История». And it's the Bible, and it's actually written in chronological order, but it takes out all the complicated names, and it just reads like a story. Это Библия, но она, во-первых, хронологически идет рассказ, а во-вторых, все сложные имена оттуда достали. Yeah. So in the story, the author talks about the upper story and the lower story. И в этой истории автор рассказывает про верхнюю историю и нижнюю историю. So the upper story is actually what God is seeing. То есть верхняя история — это то, что как Бог видел, и как с перспективы Бога, как рассказывается история. And the lower story is what we see with our natural eyes. Нижняя история — это то, что мы видим нашими, так сказать, естественными глазами. So as an example, in Joseph's life, Вот, например, в истории жизни Иосифа. he was a slave, sold into slavery, Например, was он in был prison, рабом, его продали в рабство, он был в тюрьме.
But in the upper story, God was just moving him to the place that he had for him. А с верхней перспективы, с верхней истории Бог, Он передвигал Иосифа в ту точку, то место, где Бог хотел, чтобы он был. So I'm sitting there in this 4-hour family meeting. И я сижу там на этой встрече, которая 4-часовая семейная. And the Lord says, "Do you want me to show you the upper story?" И Господь мне говорит: хочешь, я покажу тебе эту верхнюю историю? Yeah. Да. So he begins just to pull back the curtain, and he's showing me И он начал отодвигать эту занавес и начал показывать. Over all of these years, В течение всех этих лет, and I would just show up to work every day что я каждый день приходила на работу and do what God put right in front of me that day to do. и делала в тот день именно то, что Бог в тот день передо мной ставил, какие задачи. Some days were really difficult. И некоторые дни были очень трудными. Through the years, we've had different family members that have come to work in the company. И в различные годы бизнеса разные члены семьи, они были частью этой компании. And sometimes that works out really well, И порой это очень хорошо and получается. sometimes it doesn't work at all. А иногда вообще это не работает. And he brought back to my memory a day when we were going to have to release one of our cousins that was working in the company. И Бог напомнил мне тот день, когда нам пришлось уволить, отпустить с работы одного из наших двоюродных родственников, ну или брата или сестру. We had done everything that we could to try to help him be successful. Это был двоюродный брат, и мы все сделали для того, чтобы помочь ему быть успешным. And it was just not working out. Но это просто не работало, это не получалось. And I was the one that was going to be having this conversation with him. И мне нужно было поговорить с ним об этом, что мы его отпускаем с работы. You know, when you drive up in the parking lot and you're sick to your stomach. И ты едешь на машине, паркуешься, а внутри тебя аж тошнит. This is how I felt that day. Вот так я чувствовала себя в тот день. And then the Lord reminded me of a day when we got to give a lot of gifts away to a lot of ministries. А потом Господь мне напомнил об одном дне, когда мы много-много подарков подарили многим служениям. Yeah, and so he was just showing me basically that all of these days were like just strung together. И он показывал мне, что эти дни, они просто как ниточка сшиты вместе. Some really hard days, Некоторые очень такие тяжелые дни, some really great days, некоторые такие великолепные дни, mostly ordinary days. а в основном обыкновенные дни. And he began to show me that whenever we first started this home building company, И он мне показал, что в самом начале, когда мы только начали эту кампанию по строительству домов, we needed a way to put bread on our table, нам нужно было позаботиться о себе, чтобы у нас хлеб был дома, to feed our family. чтобы прокормить семью And he showed me в he самом had done начале. that. И он показал, что он сделал это. And then he said, not only did I put bread on your table, И он сказал: я не только хлеб на ваш стол поставил, but I started bringing all of these employees to you, но я начал приводить к вам всех этих сотрудников, my precious children, моих драгоценных детей, for you to love. чтобы вы любили их. And I put bread on their table. И я также поставил хлеб на их столы. And all these trade partners, 3,000 trade partners that do the sheetrock and the bricklaying and the plumbing. И 3000 также вот этих вот сотрудников по контракту, которые там камни кладут и делают всякую дополнительную работу, связанную со строительством. He said, I put bread on their tables. Господь сказал: и на их столы я тоже хлеб положил. He even showed me the face of a man И он даже показал мне лицо человека in a Kohler sink factory, a factory where they make sinks. На фабрике, где сантехнику делают. And he said, I put bread on his table. И на его стол я тоже положил хлеб. He was showing me how far and wide. И Господь показал мне, насколько это распространилось, насколько широкий был этот спектр. And so then he started showing me, in the beginning when we were first giving, we were giving money to pastors, men who were called into the ministry, who needed scholarships to get their education. И потом Господь мне показал, что вначале, когда мы начали свои даяния, мы давали пасторам, которые нуждались в оплате образования, чтобы заплатить за образование, чтобы они могли учиться, обучаться. So he said, I called them into the ministry, and they were crying out to me for how I was going to provide for them. И Господь мне сказал: я призвал их в служение, и они взывали ко мне
потому что они не знали, как они смогут научиться этому делу, чтобы служить. At the same time, he touched our hearts to give scholarships. И в то же самое время Он прикоснулся к нашим сердцам, чтобы мы оплачивали их образование. Then he showed me all of the communities that have been praying for pastors. Чтобы дать эти стипендии. Потом Он показывал... All of the communities who have been praying for the Lord to send them a pastors. Потом Господь показал мне разные места, где были люди, которые молились о том, чтобы Бог послал им пастыров. And he said, I answered their И prayers. Господь сказал, и я ответил на их молитвы. And all the kids in Africa in the orphanage, И все эти дети в Африке, в этих детских домах, they had been crying out for a safe place to grow up. они взывали о безопасном месте, где бы они могли вырасти. And he answered their prayers. И Он ответил на их молитвы. And he said, all you did every day И Он сказал, все, что вы делали каждый день, was show up, это приходить на работу, seek me first, сначала искать Меня, my kingdom, Мое Царство. and I did all of that. И я сделал все это. Аллилуйя. Ordinary days. Обыкновенные дни. So what might seem to you to be routine, И что, может быть, вам кажется рутиной, mundane, просто вот, обязаловкой, ordinary, просто обыкновенным. he takes our ordinary Он берет наше обыкновенное, and he adds extra, и Он добавляет то, что сверх. and he makes it extraordinary. И Он делает это экстраординарным, необыкновенным. Let me summarize with a couple of thoughts here, and maybe we should take a little break. Давайте я еще подытожу некоторые мысли, а потом мы сделаем перерыв. Хорошо, да? All four of us have seen the Lord in a deeper way in a business, through a business. Вот мы все четверо, мы увидели Господа глубже через бизнес. God revealed Himself to me and His love for me Бог открыл мне себя и Его любовь ко мне in the marketplace, in our business. на рабочем месте, в нашем бизнесе. And I've been going to church the whole time, and I had not seen or felt that in my church experience. До этого я всю жизнь ходил в церкви, и в моем опыте хождения в церковь такого я не переживал. And most people don't experience that in their work or in the business. И большинство людей на работе тоже такое не переживают. So both of those are not working as well as they should out there. То есть и церковь, и работа, они не работают так, как им должно. I think what God is inviting us to consider И я думаю, что к чему приглашает нас Бог поразмыслить, is that He can reveal Himself in any place это то, что Бог может открыть себя в любом месте, where we seek Him. где мы будем искать Его. Jesus came and He did not rebel against the Roman Empire. Иисус пришел, и Он не был в бунте против Римской империи. The Romans were enslaving the Jews, and it was a terrible environment for the Jews. Римляне, они имели евреев в рабстве, и это была очень, очень сложная обстановка. And yet Jesus did not rebel against that. He rebelled against the religious activity. Но Иисус, Он не против этого выступал, Он выступал против религиозных действий. And He said that the pathway to God was relationship. И Иисус сказал, что путь к Богу – это взаимоотношения. First, relationship with God, Прежде всего, отношения с Богом, and relationship with each other. и потом отношения друг с другом. And that's really all that's happened in our business. И это все, что происходит в нашем His бизнесе. ministry, as God transformed our business into His ministry, Его бизнес, Его служение. He's just invited us to have an open relationship with Him in the marketplace. И то, как Он изменил наш бизнес, это было Его приглашение, чтобы наше дело, наш бизнес, он стал служением. And then to engage deeply with people through love. В том, чтобы мы более глубоко имели контакт с людьми через любовь. People come to work in God's ministry called Beat Mo Homes. И люди приходили на работу в это служение, которое называется «Being Бог дома». Наш бизнес так They называется. come to work there, Они туда приходили на работу. and they discover God through relationship, through love. И они находили Бога через отношения, через любовь. And that's what makes it a ministry. И это то, что делает его служением. So maybe before we go for break,
Может быть, перед тем, как мы разойдемся на перерыв, I would suggest two things. я хочу предложить две вещи. If you maybe have a question concerning Yeah. what we said, this is one thing I would suggest. That you can ask question. Первое, что я бы хотел предложить, что если у вас есть какой-то вопрос, связанный с тем, о чем мы сейчас говорили, Or also, if you have anything, any thought that came to you as a result of what you've heard, would be good if you just share very briefly, 1-2 sentences. тоже, что вы могли бы спросить, или если, допустим, в результате нашего общения к вам пришла какая-то мысль, тоже, пожалуйста, можете ей поделиться, но очень кратко, там буквально 1-2 предложения. How you were impacted by this, what То есть you've heard. то, что вы услышали, как это на вас повлияло, может, какая-то мысль к вам пришла. I'm saying just very briefly, just